подія надзвичайна, яка зібрала нас на цьому святковому місці, довго очікувана. так, так, хорошо, Ці перерви ми теж, ми теж, ми повести і довіряємо повезти машиністів, які палюючи бурлику, а також помічня у машиніста Геннадію Геннадію Москальову.

Главный инженер Ужгородский директора дорожных перевозок Вольский Игорь Игорь. Расскажите нам, пожалуйста, с учетом технической информации, что хотя что за бизнес, мы сейчас начали работать мы сейчас открывали ФРР, як вона працюватиме, скільки на це потрібно коштів, як часто на то скільки пасажирів вона вміщає. Данная детская железная дорога не работала с 2009 года, она была законсервирована. Протяженность участка 1200 метров. Два вагона вместимостью по 38 человек. Локомотив ТУ-98 полностью исправный, реставрированный. Сейчас она будет отправляться на праздники выходные, и выходные дни. Будут постоянно работать отправление ежечасное. Пока что бесплатно. Дело в том, что когда касается вопроса наших детей, нашего будущего, подготовки наших кадров, поэтому железная дорога принимает все усилия для того, чтобы подготовить себе кадры, помощников, замену. Мы не считаем деньги в данных вопросах. Задание наше подготовить нам замену. Пока что будние дни не будут работать, пока только праздничные и выходные дни. В дальнейшем будет рассмотрено график работы руководства Молевской дороги, будет рассмотрено, и все это будет вывешено, объявление о домных телевидениях, газетах будет полностью у По штату здесь у нас 9 человек, считая начальника дороги, преподавателя, инспектора. Ну, конечно, конечно, да. Детей, которые учат. Они учат детей АЗАМ, работа на железнодорожном транспорте. Еще цикаво такого можете рассказать, показать? Все цикаво. Знаки безпеки, рух, поездил на украинском. На железнодорожном транспорте все интересно. Можете сказать, вот вартость сегодня и твоей поездки? Сколько обходится? Ну, на данный момент у нас были цифры подготовлены еще 2009 года. Сейчас подсчитывается, пока что я такой информации полной не имею. А все-таки в чьем ведомстве На балансе Ужгородской дирекции, Ужгородской перевозки находится. Здание, платформы, локомотив на балансе РПЧ-5. Пути находятся на балансе путевого хозяйства. То есть Приду? все на балансе железной дороги. Все на балансе железной дороги. А Ажиотажа а такого учитывалось сегодня? Ну, честно говоря, мне очень приятно, что столько людей пришло. В принципе, мы старались осветить это и с вашей помощью, и массовой массовых информации, и газет. А вы до чего работали тут, еще до Синда? Нет, я работал в дорожной дирекции, в На цих курсах, сколько будет заучено детей, там... Но, каким специалистам будут навчать и че сразу пошлют они на этот... Не, ну не сразу, конечно. Сначала им дается общий курс железных дорог. Есть отдельные классы. Класс сигнализации, класс локомотивного хозяйства, класс путевого хозяйства. Потом каждый ребенок как бы может себе выбрать, кем он хочет быть в дальнейшем. Связистом, энергетиком, путейцем. И по классам их развивают, обучают. Они сдают Экзамены здесь же инструкторам. И после этого жизнь допускают. Вот сейчас, к примеру, обслуживают тоже дети, которые обучены. Вот объявление тоже дается ребенок, который уже обученный, а сам же берет тут завтра экзамен. И работаю сейчас для жены именно те дети. Нужно ли какие будет детей? Сколько детей? Специальный, может, ну, в принципе, по большому счету оно не ограничено. Но по вместимости класса будет. одновременно может заниматься до 60 человек. А так дело в том, что тоже можно один день группы, другой день, другая группа. Сколько пришло? Почти. Полная информация пока такой. она подсчитывается. Еще дело в том, что как раз только закончили все работы. Да, будет и ориентированно ведь не да. может быть. Ну Дело в том, что здесь были задействованы не только Ужгородская дирекция, mm -hmm. а много предприятий. Да, и у каждого свои цифры. Они, конечно, будут потом сведены все в вот одну цифру. И будет Руководство дороги будет там, вот, естественно, информировано. А есть такая директор? Конечно, есть. А да. кто? Он сейчас на станции Парк находится, Когуч Александр. Да, он Совмещает должности, он мастер путевого хозяйства, сейчас совмещает должность начальника летящего. А у вас не сбереглись какие-то старые фотографии, из тех времен, которые были? Ну они есть, сейчас они проходят реставрацию, у нас есть макеты Карпаты, перевалов, mm -hmm. вот вы видите, там есть локомотивы. Сейчас они просто реставрируются, все будет, конечно, вывешено.